Всем привет! Сегодня вы опять у меня в мастерской. И сегодня вот такая машиночка Чайка 143. Наш советский швейпром. Настроение у меня хорошее. Не то что после вчерашней молодой блондинки, которая выпила мне всю кровь. Ну как-то так. Встречаются такие экземпляры. Очень-очень редко. И на это слава Аллаху, что таких очень-очень мало людей. Остальные все хорошие, спокойные, добрые, нормальные, адекватные люди. И вот тоже Оля позвонила, сказала, в чем проблема. Шьет нормально, когда ставим на зигзаг, игла начинает уходить и стукает там, говорит, в челнок. Звон такой посторонний, и иголка начинает загибаться. Неисправность в принципе понятна. Приступаю к разборке и будем смотреть, что же там конкретно случилось. Да, вот посмотрите. Значит, я вытащил челночный механизм, вот эту шпульку. Как проверяем? Первое, что надо проверить, натяжение нижней нити. Есть натяжение нижней нити, оно осуществляется вот этим винтиком. Находится он в центре. Откручиваем, ослабляем, закручиваем, натягиваем. Вот у меня есть такая микроотверточка. Как раз регулирует. И натяжение верхней нити осуществляется поворотом вот этой крутилки. Вот, значит, я вытащил, и как я проверяю. Покажу вот крупный план, общий, то есть план. Держу, вот так потряхиваю, и шпульный колпачок должен опускаться на пол. Здесь он не опускается. То есть это лишнее натяжение нити. Должно при небольшом потрясывании шпулька стремиться к столу. Этого здесь не происходит. Откручиваем. Откручиваем этот винтик, будьте осторожны, он очень маленький. Откручиваем, ну буквально там 15-20 градусов. Помаленьку лучше начинать, там по 5-7 градусов откручиваем, дергаем и проверяем, потому что он может выскочить. Вот эта площадка, она подпружиненная, может винтик этот куда-нибудь закинуть. И потом придется его долго-долго искать. Так что очень аккуратненько делайте, там как-то рукой придерживайте, чтобы он никуда не выскочил, не дай бог. Ну и, конечно, пыль. О, у нас там пошел дождик. Наконец-то, в конце концов, пошел дождь. А то такое пекло, уже вся трава начинает загибаться от сухости. Залило все. Пошел он ливень, прям вообще ливень. Ой, прям долгожданный, особенно для садоводов. О, льет. Это вид из моего окна. Заодно так, на минуточку. О, ливень. Вот там вот тут льет аж. Ну ладно. Все, отступление отправил. Сейчас я, значит, делаю регулировочку. Откручиваю по 5 градусов и дергаю. 5 градусов дергаю, пока оно не начнет потихоньку опускаться. Вот, вышло как раз то, о чем я и говорил. Начал потихоньку откручивать, и винтик у меня соскочил. Вот эта вот пластинка, что-то... Вот этот загиб, мне кажется, он не настоящий, не заводской. Такое ощущение, что его вытаскивали и вручную эту пластину разгибали. То есть загибали наоборот. Я ее маленько сейчас вот так вот при вас разогну. Вот так аккуратненько. Она может сломаться. Все надо делать потихонечку, очень-очень нежно. Такими вот амортизирующими движениями. И сейчас буду закручивать, потому что я чуть-чуть буквально открутил, она соскочила, а натяжение еще было большое. Это не есть хорошо, надо вернуть все к заводским настройкам. Так, ну вот, все, я отрегулировал. Заодно, когда разбираете, сразу все чистите. Вот у меня инструменты для чистки. Простая кисточка, старая зубная. Вот инструменты для смазки масла. Вот таких двух модификаций. На июнь 2021 года вот эти пузырьки в сетевом магазине могут стоить 40 рублей, а там, где продают ткани, они могут стоить аж 140-150 рублей за подобный пузыречек. Так что смотрите, где брать. Смазку я осуществляю вот этим шприцом. Накачиваю масло, и потом все трущиеся части я промазываю обильно маслом. Этими вещами я вытаскиваю всю грязь, всю пыль. Вот еще чуть не забыл. Вот есть у меня еще такой пинцетик загнутый зубами, где-то что-то. Особенно вот в этой площадке, когда вот эту снимете пластину, там забивается очень много пыли. Ее нужно будет всю убрать. Вот этим пинцетиком будет самое оно.
Ну, приступаем. Здесь что тут? Всего вот тут один, второй винт, верхняя крышка снялась. Потом ложим на спину. Поворачиваем флажки, это вам не импортные. Здесь все предельно просто. Как говорится, в прямом эфире, вот 10 секунд делов. Все, разобрали низ. Посмотреть. Ну, машинка вся сухая. Вся сухая, грязи я особо не вижу. Тут пылюшки не так уж и много. Так что, видимо, кто-то ее, хозяева, либо чистили, либо что. А, еще Оля сказала, что мы там как бы вроде попробовали полезть, что-то там посмотреть, порегулировать. Но у нас ничего не вышло. И тем не менее, да, вот снимать будете, отцепите вот этот проводочек, который идет на лампочку, чтобы его не оторвать. Не дай бог. По забывчивости. Все, откручиваем два винта. Два винта откручиваем. И верхняя часть снимается. То есть эту машинку нашу разобрать проще пареной репы. Доступ 90% ко всем механизмам есть. Всего-навсего открутив вот этих два винта. Чуть-чуть ее влево, и все, и она вот так снимается. Вверх и влево. Тут у нас есть только механизм намотки нитки. Можно его сразу заодно проверить. Ого, он очень туго ходит. То есть ему нужно питание. Вон, видите, там есть отверстие. Вот оно. Туда масло капаем, буквально 2-3 капли. 3 капли поступает смазка, и все разжижается, и колесико будет крутиться, как оно и должно. И все, и пальцем начинаем крутить. Процедура не длительная, но должно быстро сейчас откваситься все, смазка проникнуть. Так, винтик я убираю. Тут путать, терять нечего. Два винта всего, и они одинаковые. Так что не забудете. Нет, блин, тут хорошо подклинило. Вообще сухая. Еще разочек сразу. И туда прокапаю. И еще. Вот я обычно так смазку и делаю. Один раз пройду, подожду, маленько покручу. Потом второй раз еще делаю смазку. Опять надо 3 раза, значит будем делать 3 раза. Вот, короче, вот этот механизм. Ну, я потом к машинке его подцеплю и уже прокрутим. Так, состояние здесь более-менее ничего, особой грязюки нету, но сухость вообще. Сухость деталей механизма вся стопроцентная. Начинаю, вот я кручу колесо рукой и поехали. Вот здесь туда просовываем иголочку, на шкив, маслом все это дело проливаем. Потом сюда, в эту сторону, вилка, вот механизм, все проливаем. Вот механизм с правой стороны, с левой стороны, сюда можно вот внутрь налить масло. И пошли вот все детали, все обмазываем маслом, все. То есть это такой кропотливый ювелирный труд, но это надо все хорошо смазать, чтобы машинка работала как ей положено. Все смазывается вот здесь, вот туда. Хорошо бы было вот туда залезть, вот иглой туда на оську капнуть, чтобы масло везде проникло. Ну, вот таким макаром мажем вертикальную ось, горизонтальную ось, вертикальный механизм, и потом ложим на спину нижний механизм, все это дело промазываем. Потом вот так крутим, чтобы масло везде разошлось, проникло, и все работало у нас на ура. Продолжаем разбор. Сейчас я сниму вот эту пластинку и будем смотреть, за что же она у нас там цепляет. Я в принципе догадываюсь, что там произошло. Разрегулировка вот этого механизма, который как раз и дает зигзаг. Так, вот это вот длина стежка, вот это
центровка иглы. Вот видите, бегает. Выставляем по прорези, то есть ровно по центру. Вот видите, игла. Здесь механизм тоже стоит. Там будет пипочка коричневая. То есть вот горизонтально. Иногда бывает выставляешь, оно то вот так вот стоит, то вот так вот стоит. То есть уже все сбито. Здесь более-менее как бы ровно. Там 2-3 градуса не столь это опасно. Делаю зигзаг на 5. И вот смотрите, прокол. Так, игла уже не была затянута. Ходуном ходила. Тоже это не есть хорошо. Вот. Смотрите, обращаем внимание вот на эти места. Вот здесь, куда она упирается. Вот прямо на самый краешек. И вот здесь. То есть должно идти одинаково. Вот справа укол, слева. Видите? Вот, и он там в челнок тюкается. Вот. Слышите, да, звук? Бум, иголкой тюкает. Таким макаром. Это, скорее всего, упал шток. А шток у нас здесь... вот. Винтик здесь под плоскую отвертку. Под плоскую отвертку. Но это мы увидим уже точно. Так, когда я разберу, сниму вот эту крышку. Сниму, заодно и пыль почистить надо. И доступ будет намного лучше. Так. Все, снимаю. Так, этот. Откручиваю винтик. Здесь у них лампочки, что-то я включал, нету, видать, перегорело. Так, чтобы пластину не сломать, игла внизу, мы поворачиваем, чтобы игла поднялась. Все, игла наверху. Теперь демонтируем пластину и удивляемся, здесь все чисто. То есть грязи как таковой и нету. Ну, хозяйка Оля сказала, что она стояла очень-очень долго. Ну, типа того, что ею и не шили. Так, поехали. Роняем ее на пол. Снимаю вот эту вот подкову. Снимаю челночный вот этот механизм. Челнок. И смотрим. Так, я по всем граням провожу вот этот зубик, который делает захват нити с иглы для образования петли. Пальцем все провел, вроде все более-менее нормально и хорошо. Так, едем дальше. Как же будем мы сейчас это все дело видеть и понимать? Так, раз. Раз. Значит, вот этот полумесяц у нас не захватывается. Значит, он бьется вот в эту ответную часть, съемную челнока. Так, здесь, наверное, плохо. Так, наверное, сейчас вообще я деревянную станину откручу при помощи, посредством вывинчивания вот этого винта, ослабления. Уберу деревянную станину полностью. Все, чтобы она нам не мешалась. Машинку расчленим. Вот. И так будет намного лучше нам все это дело теперь смотреть. Так, ладно, лежи. Давай фокусируйся. Что-то оно не хочет фокусироваться. Как-то. Сейчас будем пробовать. Так. Вот она. Я вижу. Так, как же показать-то? Она бьет в грань. Бьет в грань. Это значит, надо отвести шток маленечко туда. Вот у него есть тут небольшой люфт. Вот в такой плоскости. Там буквально чуть-чуть. Надо эту пластину, иглу отвести. Сейчас я еще проверю правильность установки иглы, а то еще может быть это быть еще из-за нее. Потом расскажу.
Ну да, я как всегда был прав. Стояла просто игла кверх-тормашками. Так, вот игла, вот игла. Вот у нее есть срез. А он стоял этим срезом в обратную сторону. Вот здесь по длине иглы, так, сейчас сфокусируется. Вот есть пазик. Ого, отвертку подношу, она аж это двигается. О, примагнитилась. Блин, это не есть хорошо. Вот, значит, рисунок. У одной иглы есть продольная проточка, по которой проходит нитка. А в обратной стороне есть вот этот вот пазик, вырез. И с этой стороны пропил. Так вот, она должна становиться игла именно вот так. То есть вот так, как видите, так ее берете и туда вставляете. Эта же игла стояла с точностью да наоборот. Вот этот полмиллиметра и как раз давали тот эффект, когда иголка упиралась вот сюда, в каркас. Сам каркас этого зубика. Я поставил иглу правильно и все. Захват пошел. Теперь надо определиться с этим. С забором зубика. Ага, вот я уже вижу, что игла опускается очень сильно. Так, вот смотрите, идем всегда по ходу, никак не против. По ходу идем, как должна шить машинка. Вот игла опустилась вниз, пошла вверх, и теперь зуб начинает подходить к оси иглы. Можно чуть-чуть иглу приподнять. Вот это вот Да что ты не хочешь? Расстояние, где зуб соприкасается с иглой, и вот отверстие, где нитка, должно быть чуть-чуть меньше. То есть иголку надо поднять. Поднимается игла посредством расслабления вот этого винтика, вот этой же самой отверткой. Раз. И буквально на 0,3 мм поднимаем кверху. Обращайте внимание, что иглу еще можно и вот так вот открутить. То есть она должна стоять четко перпендикулярно. Ни в какую сторону не заваливаться. Это тоже очень-очень важно. Вот видите? Когда вы все выведете, выставите как положено, вот здесь, потом винтик опять закручиваете. Так, сейчас вот. Ну что ты? Не хочет нынче у меня телефон кино снимать. Не показывает. Как-то он нифига не хочет у меня показывать. Так, а здесь вот эта площадка мешает, да? Да ё-моё. Вот глазами видишь, а в кино никак не получается это все дело показать, где должна быть игла. Ну ладно, не получается. Значит что, здесь мы проверили, здесь мы проверили. Все вроде сделали нормально. Я сейчас подсоберу, крышку одену, заправлю нитку, попробую прошить. Сразу небольшая подсказка, как проверить, работает ли вообще натяжитель верхней нити. Мы подняли лапку кверху и пробуем тянуть нитку. Нитка должна с небольшим усилием, но двигаться. Опускаем лапку в рабочее состояние, и нитка уже идет с достаточно хорошим усилием. То есть это говорит о том, что механизм регулировки работает. При подъеме лапки тарелочки освобождаются, при опускании они натягиваются. Потом уже идет регулировка, точное натяжение нити в процессе шитья. А так вот мы проверили, что вообще механизм сам по себе работает. Нитки тонкие, какие-то там Т350, обычно у нас 400 идут. Я сразу заметил тонковатые нитки. Ну ладно, попробуем на этих. Ну и вот смотрите, что вышло. Заправил я ниточку, прямой шов. Все, машинка застрочила. Прямой шов. Здесь идет тоже ровно, чуть-чуть сборит. Сборит ткань. Можно попробовать отпустить буквально немножко верхнюю ниточку. Сейчас поставлю я зип. Ой, ё-моё, уронил, зацепил тут все. Ну ладно. Отхождение. Поставлю
зигзаг ширину на 5, шаг поменьше. Ну ладно, не буду это показывать, прошью, покажу. Так, ну вот машинка зигзаг уже шьет, никаких ударов посторонних нету. Все было дело в неправильной парковке, установки на место иголки. И из-за этого она цепляла за край челнока. Все, нитка закончилась внизу. Пошел сплошной пропуск. Там было ее чуть-чуть всего. Она закончилась. Так, ну так машинка шьет уже вполне удовлетворительно. Но вот мне не нравится то, что она собирает нитку. Натяжение надо будет дорегулировать. Посмотреть вот этот вот. Наверное, я буду разбирать и покажу, что и как. Что и как в нем не того. Вот, смотрите, что произошло. Я когда-то говорил, когда-то я это сам допустил, эту оплошность. А теперь я про это знаю, акцентировал внимание и увидел, что я косанул. Вот, я сориентировал иглу вот этим спилом правильно. И когда начал ставить, иголка в руке крутанулась на 180 градусов. Я поставил, закрутил и смотрю, вот этот пазик, вот этот вот пазик, вот он, где с челнока зубик хватает нитку, он у меня вышел на эту сторону. А он должен быть с обратной стороны. Здесь должен быть прорезь. Вот прорезь по длине иглы. Вот если тут показывать, она как раз на этом срезе. Вот тут есть прорезь. По ней типа должна идти нитка. А обратная сторона медали, с той стороны захватывается нитка зубиком. И я вот сейчас совершил вторую такую же ошибку. Но заметил вовремя, не успев отверткой начать крутить, глянул, смотрю, не то. Пока ставил, она у меня крутанулась. Вот на это обращайте внимание. Потом можно так мучиться, биться. Ты вроде в сознании смотришь, все, я сориентировал правильно иглу, вставляю, закручиваю, начинаю работать, она ни хрена не шьет. Ну, то есть не хочет работать. Вот. Неправильно установили. Сориентировали правильно, но установили неправильно. Так что будьте внимательны. Так, ну вот я перезаправил. Хозяйские нитки поставил вниз, а свои красные поставил наверх. И продолжаем прошивать. О, смотрите, что вышло. Вообще побежали пропуски. Идет зигзаг, бах, пошел на нижнюю. Значит, надо регулировать иглу. Сейчас будем разбирать. Помните, вот здесь тут откручивал винтик и там пытался зубик с этим спарковать. Наверное, надо будет... Ну, сейчас я посмотрю, что там не того вышло. Куда-то надо еще ее либо чуть-чуть опустить. Чуть-чуть, это я понимаю, там 0,1 миллиметра. Ну вот, буквально... толщина иглы. Это вот в таком интервале. В плюс, в минус. Опустить или поднять. Значит, смотрите, что я вывел. Вот парковка иглы, положение относительно вот этой центральной прорези. На букве L, когда вверх, машинка шьет исключительно хорошо. Потом я перевожу парковку на букву А, там на букву П, на L, вот сюда вверх. Все, она перестает шить, она даже не делает петли. О чем это говорит? То есть всегда должна стоять посередке. Посередке. Ну-ка сейчас вот посередке попробуем. Посередке шьет она, не шьет? Нет, она уже и посередке не шьет. Вон она затянула. Ну, через раз, я вижу, он через раз. То есть, когда выведем вот сюда на букву П, игла уйдет. Так, куда она уйдет? Она уходит, ну, вправо, да, П, буква П, но в правую сторону. Вот она сейчас как раз идет по центру. Тогда здесь шьет она нормально. Как говорится, безо всяких нареканий. О чем говорит? Ширина зигзага вышла за пределы диапазона. И механизм челночный не справляется с захватом нитки. Вот так не должно быть.
должно быть вот в среднем положении, и тогда должно работать все отлично. А у нас вот в среднем, вот оно было крайний незахват, потом я поставил на букву П, увел в самый верх, и все, она зашила. Даже вот здесь вот видно переход. А здесь есть, нет-нет, да есть пропуск. А тут все нормально. То есть это о чем говорит? Вот эта ширина зигзага, ее надо уменьшить. Уменьшить, и тогда не будет пропусков. Потому что ось относительно зубика с правой стороны вполне адекватна, а с левой стороны они стоят уровень иглы. И зуб, когда подходит, нету никакого зазора, а должен быть. И тогда, магнитится. Ну вот, должен быть вот такой зазор, но это образно, не прям такой, меньше, просто должен быть зазорчик. Потом она набегает на иглу, захватывает нитку и образуется петля. То в одном положении, вот здесь в левом, игла, уходя в самый в левый угол, она все равно стоит по оси, зазора нету. Надо вот этот шаг чуть-чуть уменьшить, и тогда машинка заработает. Ну что, я уже опять собрал. Оську, вот эту оську, как я и говорил, я приподнял. Помните, там винтик вот тут показывал. И от уровня зубика приподнял вот буквально, да, меньше, чем толщина иглы. 2/3 иглы. То есть это совсем-совсем немножко. Вот заправил нитку, поставил ровный шаг, и сейчас попробуем прошить. Так, что-то она у нас здесь капризничает. Капризничает, не хочет. Ой-ой-ой-ой-ой. Эх, наши чаечки. Ну ладно, будем разбираться. Что же тут еще намудрено? Полазили хозяева. Ничего, говорит, мы там особо не крутили, но... Что-то какие-то щелчки появились посторонние. Ну-ка, вот я сейчас опять поставил на П, вверх загнал. Щелк. Ничего себе щелкает. Сильно. Так, я же хотел зигзаг посмотреть. Зигзаг как будет работать. Так, мимо. Так, а зигзаг, ну, вроде он начал прошиваться. Я тут мимо ткани ушел. Мимо ткани ушел. Сейчас надо чуть-чуть будет ровненько сделать. Так, раз. Зигзаг. Вот, поставлю шаг поменьше и попробую прошить. Ну уже вижу, идут пропуски. Идут пропуски, а если в букву П? Так, сейчас перевел вот сюда и посмотрим, что так будет. Так, нет, ты щелкнет что-то. Ох. Так, короче, дело ясное, что дело темное. С нашим зигзагом. Так, дела обстоят. Ну вот, есть пропуск. Есть пропуск. Все стояло по центрам. Ровно по центрам. Зигзаг максимальный. Пропуск есть. Так, есть предположение. Сейчас буду смотреть, проверять и расскажу. Да, я иголку поднял, а вот ширину самого зигзага я не уменьшил. Сейчас разберу. Сниму опять эту крышку уже 4-й раз.
Ну что ж, так надо. Хоть 7 раз, пока не добьешься, чтобы машинка работала как положено. Так, все, пока откручиваю, не буду показывать. Так, ну вот, иглу вот эту я забраковал, которую хозяева положили. Она оказалась чуть-чуть короче. Какая-то мне сразу подозрение, хотя вроде бы все нормально. Не знаю, я поставил старую. Заполировал носик на брусочечке, вот такой у меня полировочный. И все, машина зашила. Все, он зигзаг прошел. Ни одного сбоя. Все практически идеально. Ни шумов, ничего. Сейчас вот поставлю на прямой шов сразу. Так, прямой шов, это просто надо здесь на 0 вывести. Можно ширину шага побольше, длину шага. Так, убежала в кривь и в кость, но это пофигу. Вот она, прямой шов. Мелкий, вон пошире шов пошел. Здесь у меня уже белая нитка, уже еще одна закончилась. Перезаправил. Так, вот шел. Прямой шов. Даю. Лампочка отходит. Так, ставлю зигзаг. Шов покороче. Ну и вот. Там просто контактная лампочка отходит. Сейчас в это сниму крышку, закручу. Она горячая, трогать больно. Все, вот она. Зашила. Иголочка. У нее цвет какой-то нестандартный. Она какая-то белая. Вот это вот, ну, сталь таким желтым оттенком. А это вот прям как серебро такая, стальная. Она чуть-чуть была короче. Чуть-чуть эта иголка короче. Поставил старую, говорю, отполировал. И все. Машина шьет. А то бы я еще мучился. Я, конечно, вам не рассказал. А, вон. Вот там вот, видать, вот эти вот два винта. Открутил и ход зигзага подрегулировал. Блин, сложно объяснить. Когда разбирал, я просто делал. А потом, когда собрал, сейчас уже объяснить будет тяжеловато. Но это мой косяк, извиняюсь. Так, ну вот. Я еще поставил тряпочку. Все, машина зашила идеально. Вот эти вот ровно это не пропуски, это просто я переключал на ровный шов. Ровный зигзаг, все идет. Шьет исключительно здесь беленькая ниточка. Все отлично. Остальные тонкие регулировки вот настройкой натяжения верхней нити. И все будет как надо. Машина шьет, работает. Так, вот. Сейчас убираю зигзаг, идет прямой шов. Все. Ух ты, какую-то тут петелечку выкинула. Может, это был сильно-сильно мелкий зигзаг. Ну это вот прям что-то первый раз. Так. Вот так ровно. Ну-ка еще проверим. Так. Вот он шов идет. Это все, это сильно мелкий шов. И вот ниточку продергивала. О, она и здесь вытащила. То есть это ну просто натяжение нити. В зигзаге одно, в прямом другое. То есть надо чуть-чуть подтянуть. И все. И этот маленький недостаточек, он идет. Это нормальное явление, подстраивается. Зигзаг одно, ткань другое, толщина нитки третья. Все это настраивается и потом работает хорошо. Так, раз.
Сейчас в зигзаг. Так. Раз. Вот. Вот он. Последний шов. Все. Отлично. Подтянул чуть-чуть. И все стало шить. На редкость. Хорошо. Ну ладно. Меня пока все устраивает, но надо ей постоять, передохнуть, и потом еще через 3 часа я ее еще погоняю, потом переночую, и завтра я еще раз включу, еще погоняю. То есть мне надо будет убедиться на 100%, что все, машинка заработала. Так, ну что сказать, вот я прошил эту тряпочку, вывернул ее наизнанку, заправил еще одни нитки. Ни одного сбоя, все, машинка работает. Я уже результатом своей работы доволен. Машиночка шьет все отлично. Прямой шов, зигзаг, ширину шага, скрепку, все отрабатывает. Все функции зигзагов отрабатывает хорошо. Тонкая регулировка вот верхней нити, и все отлично.